Ассаламу алейкум, друзья. Вот такая красота зимнего леса. Хотя зима, снега еще нет. Так, чуть-чуть запорошило. Тишина. И аккуратно. В надежде, что что-нибудь да где-нибудь найдем. Тихо бродим по лесу. Даже если ничего не найдем, это и не важно. Самое главное, такое уединение с природой, покой, тишина, красота кругом. А что-нибудь найдем, это не обязательно. Сейчас время не голодное. Вот такая вот природа, вот такая красота. Так. Здесь какие-то следы есть. Так, копытный что-то прошло. Скорее всего, кабан. Так. Вот такая вот природа. Вот такая вот красота, друзья мои. Любите природу. Часто выходите. В горы выезжайте. Леса. Исключительно полезная вещь. Приводишь в порядок мыслей. Проводишь генеральную уборку в головном мозгу. И так далее и тому подобное. Всех благ, друзья мои. Всех благ.